Всем привет, друзья! Вот сегодня отправился на рыбалку, опять половить на спиннинг в лес. Откопал вот такие приманки, вот такие воблерки. Черненький такой, как раз на голавлика. Ну и такой кузнечик тоже на голавлик пойдет. Если ничего не получится на воблерки половить, попробую половить на червячков. Взял червячков сюда. И вместо силиконовых приманок буду насаживать червячка и проводить как силиконовую приманку. Попробую. Ой, чуть-чуть поглубже в лес ушел. Просто везде муравьи. Спиннинг у меня с тестом 3,12 грамм. Мини ультралайт такой. Катушка Каида Дифер 1000. Ну-ка, муравей, уйди отсюда. Плетеный шнур 0,08 с тестом нагрузку 3 килограмма 700 грамм. Ну, просто сложно говорить довольно, потому что если наблюдаешь за муравьями, как бы они тебе не заползли под сапоги и не начали там кусать, потому что это тогда будет полный капздец. Собираем спиннинг. План опять такой же: половить голавлика, окушка, щучку. Но я сегодня хочу поймать трофей. В общем, спиннинг готов. Можно приступать к ловле. Осталось насадить приманку, и уже можно начинать рыбачить, пробовать. Для начала поставлю себе вот такой воблер. Попробую на него половить, разловить его. Так, а что у меня за проводка такая какая-то странная? Так, ну что у тебя за проводка такая? Попробую вот такую поставить приманку. То есть, которая у меня была. Так что попробовал на воблер, ничего не поймал. Какой-то он бракованный. Проводка у него, конечно, страшная. Попробую поймать окушка для начала, какого-нибудь трофейного. Конечно, трофейным окунем мне бы не помешал. Я бы не отказался от такого. Такое место перспективное, а рыбы здесь нет. То есть такой вроде овражек. Течение. Ой, слушайте, какой горбач-то. Слушай, ну это вообще хороший. Смотрите, какой. Фу-ху-ху. Вот он, первый окушок. Первый окушок этого места. Клюнул, что это, камыш, тростник, не знаю, что-то засохшее. Клюнул, короче, в этом месте. Течение и тростник или камыш это. Вот такой вот. Позирует даже. Даже позирует. Так, ну есть первая рыбка, значит, добавилась мотивация ловить. Что я зацепил? Ой, ребята, ё-моё, ну, знаете, я вчера пришел с окунями и ни одного маленького не поймал, то есть отпустил маленького. И кот у меня такой смотрел, типа я всем принес, а ему нет, поэтому я такого забил. Уж извините, кстати, он побывал в чьей-то пасти, тут чуть-чуть у него. Есть еще один. Опа, тихо, куда полез? О, а это второй кошечки. Вот такой вот.
от дерева, от дубка. Ой, камаль укусил. О, ребята, это прям хороший. Это прям такой. Ну-ка, что там зацепил за веточку. Да куда ты? Улитки тут. О, какой. Нормальный. Пойдет. Самый вкусный. Ну это зацепил за ветку я. Итак, друзья, решил я попробовать половить на червячка. Вот таким вот способом, смотрите. Вот наш крючок. Вот червяк. Как-нибудь насаживаем его, чтобы он вертелся. Насадили. О, вот так вот. И сейчас я попробую на него половить. Есть, ребята. Вот он первый. Короче, надо останавливать. Ну-ка. Вот он, есть, на червяка. Надо останавливать приманку где-то в толще воды. И ждать, пока он клюнет, как на поплавок. Тогда он возьмет и клюнет. Ребята, есть. О, а вот это наконец-таки трофейчик. Ну как трофейчик? Это уже стандартный размер. О, нормас. Хороший окунь. Вот этого я и ждал. Вот он. Весь брызгается. Вот, смотрите, какой мощный. Мощный какой. Ох, какой-то. Блин, ёшкин кот. Всего меня обгрызли. Честно, кто знает, напишите. Вот таким способом, как я сейчас ловлю. Можно ловить весной в запрет? Или нет? Или это считается как спиннинг? Или считается как донка? Во. У кого нет силикона, вот такую снасть насаживать и просто офигенно берет. Надо его чуть-чуть поправить сейчас, то он стащил его. Вот это уже хороший. Это уже нужный окунь. Таких бы 10 штук и прям отдых. Дабы отдых, можно отдыхать, можно загорать. Все дела. О! Тихо, ветка. О! Опа, схватил. Вот он такой. Есть еще один. Еще один. И еще один. Вот он. Ага, стаскивает. Какая-то мелочевка стаскивает его. Стаскивает барыша. Точнее, червяка. Страховку кто-то сзади хрустит. Ай, блин. А ладушек клюнул. Так, пока что оставлю приманку. Хотя не буду оставлять, мало ли зацепится. О!
Ну, нормально так. Тоже на жарех поет. О, еще один. Слышит тычок? Сразу поднимаю, потому что когда тычок, это какой-то более-менее крупный, вот такой вот. Когда мелкий, он там чуть-чуть поддергивает, крупный он сразу же глотает. Он думает, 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 ну хоп, хрясь и сразу. А мелкий он жевать пока будет, разжует все это, всего этого червяка. Видите, я сколько на одного червяка уже поймал? На половинку даже. Опа, вот такой вот. Куда попер? Малыш, о. Оп. Крючок, ребят, стоит семерка. Конечно, можно и поменьше, но я поставил семерку, потому что чтобы зацеплялась за рыбу хорошо. Потому что окунь, смотрите, у него, глядите, какой рот. Он какой-то у него стеклянный, что ли, он уже дырка появилась. Ну как стеклянный? Хрустальный, то есть легко разбивается. А с мелким крючком он просто возьмет, да вылетит из него. Рот большой у окуня. Ух, поклевка сразу же была. Сразу же в исходную точку. Вот он, кто клевал. Ребят, обязательно опробуйте такой способ, у кого там ручей какой-то около дома. Ну, не обязательно около дома. Вообще, в принципе, если у вас есть такие речки, где можно ловить около берега прям, то прям пробуйте этот способ, он офигенный. Я, конечно, может, сейчас нарвался на окуня, типа на его клев, но я так не думаю. Потому что когда нарываешься на клев окуня, он прям сразу же в момент клюет. А тут надо подождать еще, пока он там соблазнит. Ой, хороший. Ой, какой. Ой, с икрой-то еще. Смотрите, какая мамка. Ё-моё. Мамка какая. Ух. Глядите, какая мамка. С икрой. Ну, ребят, вы уж извините, но я такой возьму. Может. Хотя. Да, нехорошо я поступаю, когда беру с икрой. Пойду-ка я отпущу. Вот. А то будет писать мне тут. То, что беру. Конечно, хорошая мамка клюнула. А мне сказали то, что он не листится прям... Рыбка какая-то. Мне сказали то, что он не листится прям вместе с щукой. Приманка вообще чуть-чуть осталась. Оп, и сразу же еще один. И сразу же еще один клюнул. Тихо, тихо. Успокойся, все. Ну как же зацепился-то хорошо. Рыбалка вообще супер. Я просто взял червя и так побаловаться, попробовать на червячка попробовать. Оказывается, вон оно как. Опа. Блин, оттянул как на дно, как здоровый какой. Как здоровенный. Ты меня обманула? Ты меня обманул.
Я, наверное, это видео полное выложу без каких-либо обрезок. Ибо вот смотрите, что у нас тут. Ну что ж, друзья, я, наверное, на этом заканчиваю. Что-то перестал клевать. Сделаю пока что тут без съемки пару забросов. Ой. Нарыбачился я. Сейчас вам покажу улов. О. Улов уже нормас. Где-то килограммчик. Килограммчик. Вот. То есть вот такой вот экземпляр. Ну как? Для мая вообще зашибительный. Клюнул у нас самка. Но я ее отпустил, потому что... Ну зачем она нам? Она выведет потомство и будет еще намного больше окуней, которых мы будем ловить. Вот так вот. Да, на этом заканчиваю. С вами был я, Иван Насаев. И вот эта вот прекрасная река под названием Ворона.